Когда все сусеки выскоблены да нет, и дверь в амбар висит на одной петле, и мысль об этой петле нет-нет, да и наводит на мысль совсем о другой петле. Ты не принцесса, но твоя любовь горошина лежит под 40 перинами, и вроде фильмы ты глядишь хорошие, но это все, что в твоей жизни есть хорошего. Люди станут крысами, в тыквы превратятся кареты. Не надо было лопать грибы на боковушке у туалета. Добрый мой сказочник, отпусти меня в добрую сказку сквозь коровье ушко, кипящее молоко сквозь дырочку в солдатской каске. Полопаются мыльными пузырями бегущие за Машей злые медведи. Маша проснется, Маша Павлик, она в пустом трамвае едет по кругу, ждет свой счастливый билет. Молодой человек, конечно, выходим. А Маша ответит: нет, люди станут птицами, небесным живым скелетом, держась за карманы, уснув на боковушках у туалета. Бьют по подушкам крылами совы, кукушки, скворцы, а по вагону медвежьей походкой их идут будить проводницы. Бьют по подушкам крылами совы,